Это реальная история о султане по прозвищу Маменькин сынок и его могущественной матери. Пертевниял Султан родилась в 1810 году и была черкесского происхождения. В возрасте около 18 лет вышла замуж за османского султана, а в ночь с 7 на 8 февраля 1830 года родила ему сына Шехзаде Абдул-Азиза и получила повышение до 5-й жены. Валиде же она стала после смерти мужа, султана Абдул-Меджида, и вступления на престол своего сына Абдул-Азиза 25 июня 1861 года. Из-за ее большого влияния на султана Абдул-Азиза его также начали называть Уму-Джихан, что в переводе означает «мир надежды» или «маменькин сыночек» в плохом смысле этих слов. Пертевниял начала вмешиваться в государственные дела, как только ее сын взошел на престол. Пыталась не только руководить центром Османской империи, но и устанавливать свои порядки на территориях ей принадлежащих. Например, всерьез взялась за Египет. В то время Египтом управлял Исмаил Паша, а после него престол должен был занять по тогдашним правилам его брат Мустафа Фазыл Паша. Но не тут-то было. Исмаил Паша решил передать власть не брату, а своим детям. А чтобы изменить порядок наследования египетского престола, он обратился к султану Абдул-Азизу и его матери, Валиде Пертевниял Султан, и сделал им ценные подарки. Все получилось так, как хотел Исмаил Паша, а его расстроенный брат уехал вместе со своими 11 женами в Париж, откуда отправил султану Абдул-Азизу гневное письмо, после чего присоединился к его оппозиции. Исмаил же наладил с Валиде и султаном дружеские отношения и вместе со своим гаремом приехал к ним в гости, во дворец, в 1865 году. Там был радушно принят и получил подарков на баснословную сумму – 100 тысяч лир. Валиде Султан была расточительным человеком, часто дававшим взятки. Пыталась с помощью денег склонить на свою сторону. Султан Абдул-Азиз от своей матери не отставал и пытался государственные доходы по максимуму перевести в личную казну, за что и поплатился. В 1876 году Пертевниял Валиде Султан стала свидетелем свержения своего сына Хусейном Авни-Пашой. Место султана занял племянник Абдул-Азиза, Мурад V, а с бывшим султаном поступили жесточайшим образом. Схватили вместе с его гаремом и прямо в нижнем белье Басова отвели в полицейский участок. У него и его семьи отобрали все личные средства и драгоценности, после чего султан был заключен во дворце Топкапы, где пробыл 38 дней, а затем был переведен во дворец Ферие. Во время уборки, проведенной перед переездом уже нового султана во дворец Долмабахче, в шкафах, находящихся в покоях Пертевниял, нашли бумажки с написанными на них заклинаниями, а также чучело, голову лошади, пронзенную иглами и с надписью на ней «Мурад». Валиде знала, что готовится свержение ее сына, и таким колдовским образом хотела его предотвратить. Абдул-Азиз прожил в заключении совсем недолго, после чего, по тогдашним официальным данным, совершил суицид. Правда, позднее выяснилось, что он был инсценирован, а на самом деле это было убийство. А его мать Пертевниял стала очень набожной и взяла на воспитание 2 девочек, одна из которых в будущем стала самой любимой и преданной женой нового султана Абдул-Хамида II.